Приветствую зрителей моего канала. Представляю вам печь ТМФ статика Тетра Мини. Куплена в сентябре этого года. Установлена в дачном доме 6×6. На плитку проход дымохода сделан через стену. Брус 150. Печь произведена под диаметр дымохода 120. Но, посоветовавшись с продавцами, мне позволили сэкономить на дымоходе и предложили поставить переход со 120 дымохода на 115. Что я, собственно, и сделал. Поставил 115 дымоход, поскольку он значительно дешевле, чем 120. Вот. Печь топится уже, наверное, второй месяц. Периодически на выходные приезжаю, занимаюсь строительством и ночую и топлю печь. Что касается дров, топил и березой, и брикетами березовыми, брикетами сосновыми. В принципе, всеядная печка. Даже немножко сыроватые дрова съедает, но это сказывается на прозрачности стекла. Отложения черные образуются. Так, в принципе, если она разогретая, все очень хорошо съедает. Вот. Режимы горения сейчас, можно сказать, полуактивный. Можно увеличить поддув, будет более активное горение. Вот. Можно закрыть. Вот. Будет длительное горение. Довольно-таки интересно, красиво смотрится. Вот. В этой печке имеется еще варочная поверхность, которая хорошо спасает при приготовлении еды. Чайник, сковородка, кастрюля, в принципе, не сильно большого размера, влезает. Вот. В второй части есть отверстия, называемые диффузоры. Из них идет очень сильно разогретый воздух. Вот, засасывается он снизу, проходит вдоль стенок всей печки и выходит на разогретый наружу. Вот. Ну и верхняя поверхность очень сильно нагревается. Вот. Небольшое есть, как бы, фонит стекло, еще тепло. Ну так, в принципе, основная правая и левая части, верх нагревается.